Астма, тоже часть астматических приступов, это связано с какими-то инцидентами из прошлой жизни. Головные боли, кашель. Бывает, что вот человек кашляет, к врачам идет, ничего не видит, все чисто. А это, оказывается, причина, где он когда-то задыхался дымом, угарным газом или еще что-то. Различные химические воздействия на кожу, которые были в прошлых воплощениях, это также психосоматика.